Всем привет! Сегодня мы будем играть в Battlefield. Легенькая игра, так сказать, но, наверное, нет. Для кого-то да, для кого-то нет, для кого-то и конечно. Так, что, погнали сразу к сервакам. Что? Какая-то сбой программы произошел. Давайте 89. Ой, жестко полетело. Дилет не хочет. 86. Опа. Конечно же по старославянскому. Оп. Думаете, вы меня обхитрите, да? Было легко. Конечно же, с вами ваш любимый ютубер. Пожалуйста, к Новому году наберите мне 50 подписчиков. Это самое лучшее, что вы можете. 10 секунд. Ты кто? Матвей. Весь прикол в том, то, что надо просто АФК стоишь. Смотрим рекламу. Я наконец-то досмотрела этот корень. Эта кошка у меня резко замяукала. Вы бы знали, как я сейчас испугался. Да какой я успокоил, слава богу. Я хочу. Она просила меня кусать. Косичка у меня миленькая. У меня прошло-то.